Иллюстратор из Японии Баку Маэда придает цветам и листьям квадратную форму. Как вам? Это наше с вами квадратно-гнездовое мышление. В природе, в естественной природе, все формы уникальны, ни одна не повторяется. Каждый из нас с вами вот такой уникальный цветок от природы, который чьими-то ручками мы можем сами себя превратить вот в такое одинаковое форма однообразия.